У Запоріжжі стартувала першість міста з пляжного футболу. Про всі особливості цьогорічного чемпіонату та про те, чому запорізькі команди так рідко беруть участь у всеукраїнських стартах, нам розповів президент обласної асоціації міні-футболу Віталій Ніколаєнко. В этом году у нас пляжный чемпионат начался согласно календарю 18 июля. Значит, участвует 10 команд в этом году. Система проведения, получается, каждая команда между собой сыграет одну игру на центральном пляже. Регламент соревнований значит, по времени идет 3 тайма по 12 минут, согласно правилам пляжного футбола Украины. И в случае ничейного результата назначается 3 минуты дополнительного времени и потом пробивается пенальти. То есть обязательно в играх выявляется победитель. Если победа добыта в основное время, то в команде присылается 3 очка, дополнительное время 2 очка и по пенальти, если команда выигрывает, то 1 очко. Проигравшая команда очки не зарабатывает. Торік у чемпионате с пляжного футболу взяли участь 8 команд, нині ж учасників – десять. Є да, нові команды, есть команды, які переіменувалися. Ну, по сути, те команды, Которая в том году участвовала, например, у нас был Вазентерсервис, чемпион прошлого года. В этом году у них новый спонсор, они называются МОТО. А организационная структура команды, игроки практически те же самые, которые были в прошлом году. Есть новая команда, события недели, и она называется. Это многим известная как команда Донецкой РП. Ну, просто ребята решили э, на пляжный футбол э, садиться под таким названием. Там такой сбор получался. и донецких ребят, и есть запорожская четверка там у них. Это новая команда городок, очень хорошая команда штурм. То есть, ну, как бы такой чемпионат достаточно интересный получился. Штурм уже у нас участвует на наших, в наших соревнованиях давно, именно в пляжный футбол. То есть, команда играет в пляжный футбол, им нравится этот вид спорта, они, я знаю, что тренируются еще, начиная там гораздо раньше, чем другие участники, которые участвуют в летнее первенство и в футболе 8 на 8. То есть, команда именно готовится на пляжный футбол. Команда «Городок» в том году играла в тоже в пляжный футбол, только на лигу ниже. В этом году они изъявили желание поучаствовать в более сильной лиге, поэтому и поэтому тоже у нас в этом году на две команды больше в главной лиге. Спортивный принцип соблюсти тяжело, потому что как бы ну нет у нас равносильных команд. Есть команды, которые э, выделяются там по мастерству, по желанию, по организации, они играют, конечно, на лигу ниже. То есть как бы по интересам. Те команды, которые э, Ренсон немножко слабее, потому что уровень игры в ребят пониже. Они играют на лигу ниже, потому что всем интересно играть в равной борьбе, а не проигрывать по многому. Доки триває первые шесть з с пляжного футболу, в інших змаганнях перерва. Наша ассоциация проводит еще 8 на 8 на полях футбольной школы «Металлург» и летнее первенство на моторе, на моторсич. Это сейчас сделан перерыв для того, чтобы провести пляжный чемпионат, который у нас заканчивается традиционным финалом в Бердянске. В этом году он будет 22 по 25 августа в городе Бердянск на пляже Соломенный пляж. В Бердянске будут представленные команды, которые займут первые места в нашем чемпионате. Также это традиционно команда Приморского района, Бердянского города, Энергодар у нас был в том году, Такмак, Васильевка участвует. То есть, там кто, так как бы финальная часть вот таких вот соревнований, которые проходят у нас здесь в Запорожье. Пляжные заканчиваются вот как раз вот этими соревнованиями в Бердянске в конце августа. И уже на следующей неделе, со следующей недели с 30 августа уже начинается у нас вторая часть нашего летнего первенства, которое завершается в середине октября. потом стартует футзальный сезон. Одни команды меняют название, другие команды усиляются. Ну, некоторые команды прекращают, к сожалению, существование. Ну, появляются новые команды, увеличивается уровень сопротивления. У нас уже за, ну, за, последние годы выработалась четкая система по лигам. Каждая лига уже понимает, кто как играет. То есть, как бы утряслась как бы, структура проведения, что ли. Поэтому, в общем-то, сейчас все так устойчиво, так Стабільно вже, можна сказати. Тож, можливо, вже скоро у найсильніших команд імекса, Сіалджету та з'являться гідні суперники. Суді трудно, звісно. Ну, у нас ще лотос сильна команда, у нас там є колесо центр, Січ Юнайтед, постійно ребята дітей вже підходять к уроні. Тут все зависить від. работой команды там, от их финансовых затрат, сколько там на себя несет там, президент или ребята сами. Поэтому здесь ну, трудно сказать. Конечно, в ближайшей перспективе тяжело будет именно в том виде, в котором команды эти были в прошлом году. Вот эти три, которые вы назвали, и плюс еще будет добавил Байолотас. Трудно будет составить, конечно, конкуренцию э -э ну, другим командам. Но ничего. Все игры, которые выиграют эти сильные команды, они выиграют не просто. Поэтому... Якби все йде хорошо. Що ж до пляжного чемпіонату, то переможець, окрім титулу чемпіона міста, отримає шанс представити Запоріжжя на всеукраїнській арені. Чемпіонат України в кінці августа проходить в місті Київ і побідітель наших змагань отримує право участвувати в фінальній частині. Последні ну, на жаль, сожалению запорізької команди тим правом не пользуються і вони не їдуть в Київ. вони якби, предпочитають грати в Перніста області в місті Бердянськ. достаточно дешевле команде заявиться на чемпионат области в Бердянск съездить. И гораздо приятнее самими игроками и так дальше. Поэтому, наверное, все-таки поэтому и происходит. Это все-таки у нас футзал и, футзал и, пляжный футбол, и футзал. Поэтому тут во главу ставится, в угла ставится не спортивное достижение, а именно комфортное, приятное времяпрепровождение. Это, конечно, на первом месте стоит. Поэтому здесь все объяснимо. Зі свого боку, Асоціація мініфутболу футболу завжди готова надати певну підтримку команді, яка вирішить заявитись до чемпіонату України. Звісно, ми все время на контакті з президентом, з ребятами, ми все время общаємося. Федерація завжди допомагає. В этом році участвовала Кубки України. Ми всячески допомагали, контактували, проводили комунікацію з федерацією. футзала Украины, там полностью освещали все на сайте, общались, там брали интервью, наша пресс-служба игроков, то есть постоянно мы были в контакте, так же самое в пляжном футболе, когда участвовал там Катран и так дальше, мы всегда подставляем плечо и идем, помогаем как можем нашим командам. У нас Кубок Украины, да, стартует по мини-футболу, имеете, он стартует в октябре-ноябре в месяц, поэтому еще рано говорить, кто будет участвовать. Ну, насколько я слышал, что команда РП, которая уже там Запорожская Донецкая она проявляет интерес к этим соревнованиям, сейчас э, трудно сказать, еще много времени. Приходите на соревнования, на футбол, посмотрите. Очень интересная и красивая зрелищная игра, пляжный футбол.